Привет, с вами Андрей Геймер, и сегодня мы будем играть в Voxel Destruction Hazix. Да, я в одном из видео играл в него вроде. Да, вот так он называется. Я сказал, что это Teardown в Роблоксе. А зачем вы доску сюда прикрепили? Тут же все зарано. Остановите карту, пожалуйста. Ну, или другую, что это за карта? Я не хочу так. Так, вместе это. А чё у меня лагает? Короче, сейчас будет троллинг. Так, где там арабский язык мой? Который не родной. Пишем что-то на арабском, я не знаю. Я не знаю, что я написал. Я просто на арабском что-то написал. И это египетско-арабский язык. Тупо я гений, блин. Давай полетел. Приятного полета в Казахстан. Камера сразу просто в лицо. Короче, сейчас только буду. Ладно, друг, на футболе. На футболе он в 11:30 придет. То есть через полчаса. Я играл один день. 247 убийств. 647 тысяч воксель. Ну, это не так уж трудно воксель получить. Блин. Так, сразу кипу в инвентаре надо. Опа, кипу в инвентаре. Давай открою. Ты что не ломаешься? Да, блин. Просто. Уходим с этого магазика. Открылась. Так, где другая? Во. Идет. Так, надо аккуратненько. Да ё-моё. Может, дымовуха? Раньше это. Ничего не будет. А чё нельзя взять ничего? Сейчас от дымовух ничего не останется. Все 4 можно взять. Только одну сишку. Да. Хотя бы у меня есть Виктор и М4 и этот дробаш. Бам! Куда он надо? Блин. Блин. Никто не останется жив, походу. После этой эмки.
После этой ямки ничего не останется. Помню. Бархатные тяги. Влияет, типа, пропитался. Блин, Монвер, за что? Монвер, за что ты меня пропитал бархатными тягами? Ну, а пиццетовары он меня не впитывал. Я сам пропитался пиццетоваром. Фигуркину. Если что, я после прививки пришел после последней. Меня зимой укусила собака. Так, они сразу стреляют. Ну, о, падает. О, упала. Никакого огня. Никакого огня. О! Интересно, кто выбрасывает электрический стол? Если он нужен. Понятно. Понял. Угу. Квинка, говно. Квинка просто плохая тушь. Она уже досталась со своим видео, которое везде снимает одно и то же видео. Другие челы снимают видео, говорят, вы на нас едите. Ну, один чел так сделал 6 видео таких. Ну, и теперь не делает. И говорит теперь, что Квинка, ну, это самое плохая. Это жизнь Квинки. Ладно, сейчас уничтожу. А вот мой комп нет. Чё? Все упало. Да. Давай лети отсюда. Да. Пришло время. Умри, Квинка. Сейчас сдохла Квинка, которая плохая. У нее мозгов нету. В Дурс сил умеет играть. Потому что везде видео про него. Но нет, она написала, что
Ну что, учит чупик какую-то играть в дус. Подарок обновления. Да пошла ты! Тупая, блин. Да хотел половинчик. Да. На, как тебе сломать? Как тебе сломать? Это Квинка. Это Квинка умерла. Я вот точно говорю, это Квинка умерла. А я. Она тупая, у нее мозгов нету. У нее нету мозгов. Это она умерла. От себя же. Квинка тупая, у нее 0 IQ. Она снимает тупые видео. Тупые видео. Которые никому не интересны. Вообще никому не интересное видео снимает. Как будто это очень крутые видео снимает. Радуется одному лайку. Да, радуется, короче, потому что я сделала видео. Как будто ей... Блин, она снимает свои тупые видео. Холли Бам правильно сделал там рэп. Ладно, правда нас. Короче, это дом Квинки. Это дом Квинки. Сейчас я кое-что все сделаю. А все, нету дома Квинки. Она живет на улице, у нее дома не было вообще. Она живет на улице. Квинка живет на улице. И это доказано. Кстати, это ее мозги. Ну, сейчас нафиг взорву. Что получил? Так, я получил. Что? Пока что я ничего не получил. Строй инструмент в самом низу. И он особый. Короче, не знаю, я не умею им пользоваться. Только что у меня нет. Не знаю. Я не хочу им пользоваться. Потому что я не умею им пользоваться. Понятно. Телефон упал. У меня нет держателя телефона, так что на двух предметах держится. Может легко упасть. Что если... Оп! Врываемся в дом Квинки. Новый. Давай! На! Так, надо... Да. Давай! Вы должны ломать. Мы должны ломать. Так, короче, мне надо...
Расстрелял Квинку и ее друзей, тупых тоже. Банк, который она украла, сейчас откроем. Который вообще слабый. Смотрите. А сейчас... Ногой! Ногой! Не ставь на как. Эта дверь откроется. Только... Что нормально откроется? А это что такое? Ладно, в ее доме, в новом доме Квинки ее нет. Ее друзей. Ну, и спасибо. Да. Сейчас я друзей Квинки и саму Квинку заспавню. Идут все в пятером на меня. Жирные, блин. Чё? Думаете, крутые? Вы порождаете мелких? Вы мелких порождаете? Тупые, дебилы. У вас не должно быть потомства. У вас не должно быть потомства, придурки. У вас потомства не должно быть. Где еще один мелкий дебил? М4. Быстрее минигана. Где еще эти мелкие дебилы? Без ног. Проживете без жизни. Где еще эти мелкие дебиленки? Почему тут вообще Китай? Что такое? Написано. Все детали робота в канаву. Вот эти роботы мелкие, они должны быть в канаве. Так что они будут. Они не будут на поверхности. Они будут в канаве. Им надо быть в канаве. Ой, Квинка. Ну, куда ты? Сейчас породишь вот этих мелких дебиленков. Ну, кто еще? Все, пойдем. Квинка говно. Она не может просто существовать на нашем мире. Это просто отстой, а не Квинка слово. Отстой. Знаете, почему я ее обижаю? Она просто
миллиард видео по 1 секунде идущие. Короче, она делает миллиард видео, которое идет 1 секунду. И говорит она за 1 секунду в каждом видео. В ананас. А может ты сама пойдешь куда в ананас? Человек ананас, блин. Девочка Венсды какая-то. Которая которой все равно на все. Поехали! Ты еще откуда? Потомок безмозглый. Нет! Иди сюда. Ты откуда? Я сейчас застрелю. Куда вы меня кидаете, а? Я все равно что не умру. Все в канаву. Минус. Минус. Я даже руку не поднимала. Это... Они не могут даже Если они просто вдохнут воздух, они умрут. Настолько они слабые. Потому что такая же Квинка. Безмозглая. Теперь не надо светиться. Так что все. Все, убил Квинку и ее друзей. И ее потомков. Ненавижу Квинку. Ну, клип. Вот откуда? Я думаю, можно закончить на этом прекрасном моменте. Всем пока!